Слушаем сказки на английском языке с переводом. Спящая красавица. Sleeping Beauty. One day a good king and his beautiful queen have a baby. They're very happy. Let's have a party, says the king. The king and the queen invite their friends to the party. They also invite 7 good fairies. Today is the party. Everybody gives a present to the baby princess. The fairies also give presents. Their presents are very special. You will be beautiful, says the first fairy. You will be clever, says the second fairy. You will be kind, says the third fairy. You will sing, says the fourth fairy. You will dance, says the fifth fairy. You will always be happy, says the sixth fairy. Suddenly, somebody knocks on the palace door. It's a bad fairy. She is very ugly. Everybody is afraid of her. The bad fairy is angry because the king didn't ask her to come to the party. I want to give the princess my present, says the bad fairy. She points to the baby princess and she says, when she's 16, she'll cut her finger on a spinning wheel and die. The bad fairy laughs and leaves. Everybody is very sad. But the seventh fairy can help. Don't worry, here's my present. The princess won't die. She will sleep for 100 years, she says. Then the prince will kiss her and she will wake up. The king and the queen are afraid. The king wants to hide all the spinning wheels. He sends a messenger to the town. Hide your spinning wheels. We must save the princess, says the messenger. The princess is a young woman now. She is beautiful, clever and kind. She can sing and dance. She is always happy. But she is also very curious. Today is her birthday. She is 16. The princess is walking in the palace. She sees some stairs. Suddenly she hears a noise. The princess is curious and she goes up to the stairs. The stairs go up a tower. There is a room at the top of the tower. The princess opens the door. She sees an ugly woman. It's the bad fairy. Hello, what are you doing? Asks the princess. I am spinning. Do you want to try? Says the bad fairy. Yes, I do, says the princess. The princess sits down at the spinning wheel. Suddenly she cuts her finger and she falls asleep. The king and the queen find the princess. They put her in her bed. They remember the bad fairy's words. The king and the queen are crying. We mustn't cry, says the king. Remember the seventh fairy present. Our beautiful daughter won't die. She's sleeping. She will sleep for 100 years. Everybody in the kingdom is sad. The men and the women aren't singing or dancing. The children aren't playing.
They want to see the princess again. One day the king goes to the good fairy. He wants her help. "I can't wake up the princess," says the good fairy, "but I can help you." The good fairy goes to the top of a hill. She looks at the kingdom and she waves her magic wand. Suddenly, everybody in the kingdom falls asleep. The king and queen fall asleep. The men and the women fall asleep. The children fall asleep. The animals fall asleep. The good fairy waves her magic wand again. Suddenly, a forest grows around the kingdom. The trees are very tall and they hide the kingdom. For 100 years, nobody goes there. A prince is riding his horse. He sees the forest. He can see towers behind the trees. "What's that in the forest?" he asks a farmer. "There is a kingdom in the forest. Everybody in the kingdom is sleeping," says the farmer. The farmer tells the prince the story about the bad fairy and the beautiful princess. "We call the princess Sleeping Beauty," says the farmer. "One day prince will kiss her and she will wake up." The prince is curious. He wants to see Sleeping Beauty. The prince goes into the forest. He cuts the trees with his sword. He cuts and cuts. He is very tired. The good fairy is hiding in the forest. She helps the prince. She waves her magic wand and the trees move. Now the prince can find the kingdom. The prince goes into the palace. It's very quiet. The people and the animals are sleeping. The prince is looking for Sleeping Beauty. He sees some stairs. He goes up the stairs and he finds her in the tallest tower. Sleeping Beauty is sleeping on her bed. She is very beautiful. The prince falls in love with her. The prince kisses Sleeping Beauty. Suddenly she wakes up. She opens her eyes. She sees the prince and she smiles. The princess falls in love with the prince. "Thank you, handsome prince," she says. Everybody in the kingdom wakes up. The king and the queen wake up. The men and the women wake up. The children wake up. The animals wake up. The prince and princess marry. Everybody in the kingdom is happy again. А сейчас прослушайте сказку «Спящая красавица» на русском языке. Однажды у доброго короля и его красивой королевы появляется малышка. Они очень счастливы. «Давай устроим званый вечер», — говорит король. Король и королева приглашают своих друзей на званый вечер. Они также приглашают 7 добрых фей. «Сегодня званый вечер!» Все дарят по подарку маленькой принцессе. Феи также дарят подарки. Их подарки очень особенные. «Ты будешь красивой», — говорит первая фея. «Ты будешь умной», — говорит вторая фея. «Ты будешь доброй», — говорит третья фея. «Ты будешь петь», — говорит четвертая фея. «Ты будешь танцевать», — говорит пятая фея. «Ты будешь всегда счастливой», — говорит шестая фея. Вдруг кто-то стучится в дверь дворца. Это злая фея.
Она очень страшная. Все боятся ее. Злая фея рассержена, потому что король не пригласил ее прийти на званый вечер. «Я хочу подарить принцессе свой подарок», — говорит злая фея. Она показывает пальцем на маленькую принцессу и говорит: «Когда ей исполнится 16, она поранит свой палец на прялке и умрет». Злая фея смеется и уходит. Все очень грустные. Но седьмая фея может помочь. «Не волнуйтесь, вот мой подарок. Принцесса не умрет. Она заснет на 100 лет», — говорит она. Затем ее поцелует принц, и она проснется. Король и королева боятся. Король хочет спрятать все прялки. Он посылает гонца в город: «Спрячьте свои прялки. Мы должны спасти принцессу», — говорит гонец. И вот принцесса, уже молодая девушка, она красивая, умная и добрая, она умеет петь и танцевать, она всегда счастливая, но она также очень любопытная. Сегодня ее день рождения, ей 16 лет. Принцесса ходит по дворцу, она видит ступеньки, вдруг она слышит шум. Принцессе любопытно, и она идет вверх по ступенькам. Ступеньки ведут вверх к башне. На самом верху башни находится комната. Принцесса открывает дверь. Она видит страшную женщину. Это злая фея. «Здравствуйте! А что вы делаете?» — спрашивает принцесса. «Я приду. Хочешь попробовать?» — говорит злая фея. «Да, хочу», — отвечает принцесса. Принцесса садится за прялку. Вдруг она ранит свой палец и засыпает. Король и королева находят принцессу. Они кладут ее в кровать. Они помнят слова злой феи. Король и королева плачут. «Мы не должны плакать», — говорит король. «Вспомни подарок седьмой феи. Наша прекрасная дочь не умрет. Она спит. Она будет спать 100 лет». Все в королевстве печальные. Мужчины и женщины не поют и не танцуют. Дети не играют. Они хотят снова видеть принцессу. Однажды король идет к доброй фее. Он хочет просить ее о помощи. «Я не могу разбудить принцессу», — говорит добрая фея. «Но я могу помочь вам». Добрая фея идет к вершине холма. Она смотрит на королевство и взмахивает своей волшебной палочкой. Вдруг все в королевстве засыпают. Король и королева засыпают, мужчины и женщины засыпают, дети засыпают, животные засыпают. Добрая фея снова взмахивает своей волшебной палочкой. Вдруг вокруг королевства вырастает лес. Деревья очень высокие, они скрывают королевство. 100 лет никто не ходит туда. Скачет принц на своем коне. Он видит лес. Он видит за деревьями башни. «Что это в лесу?» — спрашивает он фермера. «В лесу стоит королевство. Все в этом королевстве спят», — отвечает фермер. Фермер рассказывает принцу историю о злой фее и красивой принцессе. «Мы зовем ее спящая красавица», — говорит фермер. «Однажды один принц поцелует ее, и она проснется». Принцу любопытно. Он хочет увидеть спящую красавицу. Принц идет вглубь леса. Он рубит деревья своим мечом. Он все рубит и рубит.
Он очень устал. Добрая фея скрывается в лесу. Она помогает принцу. Она взмахивает своей волшебной палочкой, и деревья расступаются. Теперь принц может найти королевство. Принц идет во дворец. Очень тихо. Люди и животные спят. Принц ищет спящую красавицу. Он видит ступеньки. Он поднимается по ступенькам и находит ее в самой высокой башне. Спящая красавица спит в своей кровати. Она очень красивая. Принц влюбляется в нее. Принц целует спящую красавицу. Вдруг она просыпается. Она открывает глаза и видит принца и улыбается. Принцесса влюбляется в принца. «Спасибо, прекрасный принц», — говорит она. Все в королевстве просыпаются. Король и королева просыпаются. Мужчины и женщины просыпаются. Дети просыпаются. Животные просыпаются. Принц и принцесса женятся. В королевстве все снова счастливы. Если вам понравилась сказка, не забудьте поставить лайк. И те, кто еще не подписались на наш канал, обязательно подпишитесь. Вас ждут новые интересные сказки. До новых встреч, друзья!